идет, плывет. Да, едь, влево. Отлично. Сильно не газуй. Вправо чуть-чуть попробуй. Нормально. Плывет. Что-то цепляет. Сильно газуешь, Андрюха. Хорош. Ой-ой-ой, малыша уже. Это ты зря сделал. Толкай его! Отходим, отойдите. Вадим, сюда. Красиво. Давай вперед. Охуенно. Давайте развернем его на месте. Толкаем. Толкай, давай! Смотри, как быстро пошел. Давай! Еще ни одна машина так не прыгает. Да у него рыбу сломался. Сидит на нас. Всплыл, да, плывет. Давай, ближе. Так отходи. Толкаем. Санек, давай туда. Заглох туди. Заглох? Ты шейку готовьте! Подгоняешь? Пробуй заводить. А какой заводить? Ты шейку давайте! Давайте видно. Может Да. назад? А, все. Хрен не знаю, просто загонился. Сейчас полный мотор воды будет. А что назад? Куда быстрее? Тяни просто, Дима, тяни! Тяни просто. Поехали. Там не застопорено, наверное, да? Давайте, кто там? Все нормально, стой, пока сиди. Подожди, давай, задыхай вперед! Давай уже назад. Передачу выключил? Давай. Машина воды! Да. Да, честно! Покажи! Все!